Притча о звуке тишины. Однажды молодой ученик пришел к своему учителю и спросил: «Учитель, я хочу услышать истину. Как мне это сделать?» Учитель улыбнулся и сказал: «Для начала научись слушать». Ученик удивился: «Но я и так слушаю. Я слышу ветер, пение птиц, шум воды». Учитель покачал головой: «Ты слышишь лишь то, что звучит, а попробуй услышать то, чего не слышно». Ученик замолчал. Он не понял, о чем идет речь. Но учитель сказал: «Возьми время, сядь у подножия горы и слушай. Просто слушай». Подпишись на канал и услышь еще много интересных историй.